Всем привет! Меня зовут Хренникова Алина. Я из 4-го отряда, и сегодня я вам покажу рецепт панкейков. Кто не знает, что такое панкейки? Панкейки – это наподобие оладьев и блинов. Но у нас будут не обычные панкейки, а с банановой начинки. Итак, нам понадобится 1 банан, 1 яйцо и 70 грамм муки. Итак, мы берем банан и разрезаем его на несколько кусочков. Затем мы наш банан ложим в тарелку и берем вилку и размягчаем наш банан. Итак, когда мы размяли наш банан, мы получили вот такую массу. Затем мы берем одно сырое яйцо, разбиваем прямо туда и опять перемешиваем. Итак, затем мы высыпаем 70 грамм муки и снова перемешиваем. Итак, перемешиваем до однородности. Итак, когда мы размешали, мы получили вот такую массу. И идем разогревать сковородку. Сковородку надо разогреть на шестерке. Сковородку, куда мы будем ложить эту массу, нашу сковородку нужно разогреть на шестерке. Так, мы наливаем немножко масла и вот так делаем, чтобы это масло растеклось по всей сковородке. Итак, на разогретую сковородку мы уложим по 1 столовой ложке нашу эту массу. И также жарим на шестерке с 2 сторон. Так жарим с каждой стороны по 2-3 минутки. Итак, мы на другую сторону переворачиваем наши панкейки. Кстати, запах от них очень приятный. И готовы наши панкейки, накладываем на нашу тарелку. Вот получились наши панкейки. Панкейки можно как-нибудь украсить, либо добавить какой-нибудь соус. В моем случае будет это мед. И я поливаю свои панкейки соусом. Вот такие аппетитные и вкусные панкейки получились у меня.